Ясно? Да. А то некоторые не думают, если я намажу, я обязан купить. Нет, такого нет. Можете просить любые напитки, кроме алкогольного, да, бесплатно. То есть кофе кому, там, желтый чай попробовать, пусть на Еще, если зажелаете что-нибудь купить, можете купить, оплачивать любым валютам, даже вашего местного, по курсу Центрального банка. Любые кредитные, без дополнительной оплаты. Золотая браво ваша, слышите меня, и то много собрачек это дело. Некоторые из вас хотят попробовать, хотят и знать. Забирайте с собой гостиницу, попробуйте, проверьте, сравните. И как вам хочется купить, когда оплачиваете то стоимость на Любые валюты, любые кредиты без дополнительного. Ясно всем? Браво ваши хорошие? Ну, я думаю, стараться. Привет! Достойте к забирайте с собой. Все слышали, все знаем, все специалисты весь мир говорили, либо рога, либо black seed oils, либо oil, либо cumin oil, там, называется. Это то, что надо пить. Чайную ложку с утра либо добавить в любые и напитки, то есть молоко с кефиром, с чаем, с хлебом, с медом. В чем дело? Повышает энергию и силу. укрепляет иммунную систему, вот, вещество, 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 вещество. То есть мы всем нуждаемся в него. Это что я советую? Купить его лучше, чем золото на память на восток. Давайте так говорю вам. Тмина, здоровый, дороже. Я думаю, здоровый, дороже всем, чем деньги, да? Запомните меня. Я сам лично принимаю, даю свои дочери. Мини-барни, Чайную ложку. А я сам лучше люблю налить с медом, чтобы оставить дом. И медом можно? Медом. Либо чайная ложка с утра. Хорошо. Да, правильно? Детьми молодимцам можно давать с молоком. Больным, здоровым, всем можно пить. все три сандаловые масла. Я думаю, все знаем сандал. Массажи делаются любого типа, да? Но особенно лечебный массаж. Артрит, артроз, бодагра, ароматизм, позвоночный проблем, суставы. Есть простой рецепт для сустава? Какой? вытираем сандал, все коллектор, То есть один к одному. вытираем для места. Сандал с эвкалиптом дает разогревающий эффект, снимается в боль моментально. И после рассказа, пока сидите маску и попробуйте, как можно. Ясно? Есть некоторые любители делать маска сандала. Маска, сандал подтягивает, еще снимает усталость от кожи. Вы красивее. Дальше. Номер 43. Миндала, да? Знаете, что такое миндал? Орехи, да? Это то, что мы видим в крема, написано Almond ой. Алмонд. Но это в чистом виде, который дает хорошее питание для кожи и очистит кожу. Так это лучше всех крема. Если сами заметите со мной, любые рекламы, любые лекарства, крема, начинайте с леса специалисты стоят, правильно? Находят какие-то трава, какие-то дерева, начинают говорить, как они от них делают все эти вещи. Так не получаете в чистом виде, это лучше вам пользоваться. Либо хотите добавить, крем добавить, я нее советую в чистом виде пользоваться. Номер 42. Жижуба. Так пишется на шампуне. А так пишет они. Укрепляет для волосы, улучшается в и перхоти. Но больше пользуются в косметику, она дает натуральный, эффект, на волосы и на кожу. Так что это всегда полезные вещи, чтобы пользоваться. Что хотели там? Очень сейчас я все разметил. Дальше, слушайте меня. Я масла, коротко и ясно сказал. Есть масло, которое я должен пробовать, но сейчас тросит в горячей воде, как меня это и в колец. Дорогие мои, я советую мясо делать в ингаляцию больше, чем эвкалипт. Почему? Эвкалипт не подходит всем, даже у кого-то астма. А мята можно. Восточный мята можно при астме нюхать. И, и храпа, храпит кто это. Замечательные вещи нюхать восточный мят и делать ингаляцию хоть раз в неделю. Это мой совет. Сейчас попробую. Давай мяту номер 38 попробуем. Стакан горячей воды. Накапывать немножко мяту. Будем нюхать, им горячую делать. Ну, Замечательный Это вечер. Восточная мята из-за Слишком насыщенный. Сейчас увидим. Что очистить это? Ну, человек, Я курящий человек. Очистить это Вас любят и бросить так. Но у меня какие-то проблемы. То или другое, просите. Консультация у меня бесплатная, я попытаюсь помогать. После рассказа просите ваши вопросы, не стесняйтесь. Теперь смотрим на первый и второй. Оба эссенции. Что такое эссенция? Эссенция – это запах. Запах – это вкус. Вкус зависит от нас, не от чего другого. Почему? Потому что у каждого есть своего типа кожи внутреннее кровообращение, общее состояние тела, все это действительно наш запах, правильно? Так, чтобы сказать вам, чтобы вы будете пахнуть как кулеватор, не ждите это от меня. Я лично не знаю, как она пахнет. И вы не хотите пахнуть, как она сейчас, она мумия, воняет. Мы хотим пахнуть хорошо. Так что запах от нас разным пахнет. Указывается своего типа кожи, внутреннее кровообращение, общее состояние тела, все это действительно нашей запах. Иногда мы покупаем одни и то же духи. Бахает от меня плохо, от друга хорошо. Это не значит, что я покоен хорошо. Это значит, что меня кто-то или что это подходит по-другому. Надо искать свой. Вот просто так. Так давай попробуем. Из с дверью так видите. смили. Мы все знаем, одного сорта, одни цветочки. Лотос буду давать, номер один, египетский лотос, есть и есть египетский, которые видели в храм, священное озеро, Видели ее? Там поворачивали лотос. А значили любовь и значит значился лотос. Давай, номер один. Лотос дает, выбирайте капли на вашей коже. Люхайте, как это лотос пахнет. Интересно знать, да, вот, от нас так смесь и такерикси с первых групп. То есть муцкий, единский, сладкие, горки. Там как у Я говорю два примера сейчас чистый арабский. Попробуйте. 32 номер. Секрет пусти. Давай, сэр. Понятно, сэр. Угры, я, сэр. Интересный мужской запах. Ты видишь, что это тоже подумал. Давай. Запах тут я давал. Примеры я сказал, да? Некоторые в тему. Пусть тебе расскажут, попробуйте, что хотите. Теперь осталось самый важный час. как это купить, сколько стоит, и скидки, как получить. Правильно? И начинает она не решать, решить знак. Ищите со мной стоимость, я буду говорить, миллилитров долларами. Да. Приводится любим валютам, любые кредиты и дается на них скидку, надо до конца слушать. Пишите, 30 миллилитров, 30 миллилитров, любые эссенции масла равно 12 долларов. Приводится любим валютам. 12 долларов. Вы, первая, вторая, третья, четвертая группа, нельзя весело. Второй. Учит объема два раза. Да? 60 мл равно 17 долларов. То есть как больше миллион, как дешевле плат. Дальше. 100 мл. 22. 135 мл. 28. 300 миллилитров. Это уже одна да? Почему масла? Я советую такого размера брать. Особо для мина, Для тех, которые нуждаются в разделе. Хорошего помощи. Это 50 долларов. Это она третья литра. Тут масла все чистые, не разбавленные. Некоторые из вас подходят, там давали вчера один фунт, не знаю, что, дорогие мои, разбавить водой очень легко. Кому разбатывают там банну, куда Тут вы даете чистые вещи. Мы не меняем место. В этом место уже работает 50 лет. Так что, место официальное, которое дают чистые вещи. Скидки в до конца. Скидок. Скидки, скидки скидка 25%. Куплю я любые 4%, плачу за 3%. Куплю я любые четыре, плачу за три. На каждом будет написано номер, название и имя Вторая скидка. Куплю я шесть. плачу за четыре. скидка 33%. процента. Либо 25%, процентов, либо 33%. Это процента. Из любого размера. Больше. маленький вообще. Чем больше берем, чем больше скидки, больше вы дешевле. Всем понятно? Я больше, наверное, хотел еще раз. Ну, как раз, в